сказала, вот теперь смотрите, что она делает. Нагоняет жиры. Мне можно. Бессовестная. Мне Все красным вином запивает. Я Чипсы. худенькая. Хуенькая. У меня даже ни грамма жирочка нету, видите? Давай, давай, вот Вообще. твои жиры все, вот в этой банке. Сегодня мне можно все. А, ну да, согласна, нам можно все. Шикарные выходные. Я бы так хотела каждые выходные отдыхать. А ты? А ты и так отдыхаешь, да? Везет кому-то, а? Не то, что Не, вот я не некоторые. каждый день так отдыхаю, но частенько. Себя надо любить. Да. Боже, там какие-то слоны ныряют. Ну-ка, идемте, мы вам покажем, кто там ныряет-то. Идем, Танюха, на балкон.